что-то про проигрыш? Так же весело, как в медовый месяц на грязевых источниках. Прошу, Мамонт, избавь меня от подробностей твоей личной жизни. Кстати, меня воспитали опоссумы. Так чего не прикинешься мертвой? Потому что тогда не смогу побить твою стаю. Как же я устала от этих катаний. Надо отдохнуть перед завтрашней игрой. Не откладывай на завтра, если можно украсть сегодня. Слушай, хватит изображать крутого пирата. Увидимся завтра. Ладно, но я еще вернусь. И в этот день ты пожалеешь, что родилась. Да уж, ты полон сюрпризов. Хочется жить! Полный вперед, сын! Не прыгай раньше времени! Притворись в театр! Чуть-чуть промахнулся. Уже можно открыть глаза?